Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare
Hare
Итак, добрый день, дорогие жители Екатеринбурга, гости улицы Вайнера. Всем нам повезло, мы поем, вы остановились. И самое главное, что произошло сейчас, вы услышали имя Кришна. С этого момента начинается совсем другая жизнь. Хотя никто не понимает этого, но это самый поворотный момент в жизни человека, когда он слышит имя Бога от Господа. И вы видите, что все здесь веселые, счастливые и радостные. Правильно? Счастливые и радостные, да? Имитировать что-то невозможно. Счастливые и радостные. И как стать-то в этом мире нашим счастливым и радостным? Не только в канун Нового года, а всегда. И вот в этом-то весь и секрет, что как стать счастливым-то нигде ведь никогда никого не учат. В садике не учат, в школе не учат, в институте кафедры счастья нет. Никто нам не рассказывает, книги «Как стать счастливым» тоже нет. А если есть, то там всякая ерунда написана. Так вот, когда-то нужно повзрослеть, уважаемые гости улицы, когда-то нужно повзрослеть и понять, что счастье находится внутри меня, оно не во мне. Во мне мы никогда не сможем удовлетворить свои потребности. И, кстати, вспомню, знаете, что я учил еще философию коммунизма, и там, знаете, какая была самое главное противоречие социализма? Знаете, какое это? Удовлетворение потребностей, все возрастающие потребности граждан. Самая главная трудность в построении коммунизма заключается в удовлетворении все больше возрастающих потребностей советских людей. Поэтому потребности всегда возрастают, а тело старится, потом болеет, и все, и кирпич помирает. И все наши желания избыточные приносят нам страдания и скорбь. И как стать счастливым в этом мире, который всех это ожидает, нужно быть либо постоянно пьяным, либо нужно быть мудрецом. А то, что мудрецом быть, это значит, надо повзрослеть и понять, что этот мир не заключается только в работа, еда, сон, работа, еда, сон, работа, еда, сон. И работа, еда, сон. Треугольник такой, знаете, работа, еда, сон. Супермаркет, дом, работа, супермаркет, дом, работа. Вся жизнь так пролетает. Спросите любого пожилого человека, он скажет, жизнь пролетела как одно мгновение. Ничего непонятно, для чего родился, сейчас одни страдания. Так вот, для того, чтобы было понятно, надо изучать что? Надо встретиться со святым человеком и спросить, как стать счастливым. Вот мы все тут встретили в свое время святого человека. И нам сказали, как стать счастливым. Мы, в общем-то, вот приходим сюда не потому, что нам же никто же не платит, правильно? Мы приходим делиться с вами счастьем и радостью. Потому что мы поем имена Бога. Каждое произнесенное имя Бога, у Бога на самом деле нет имен. Потому что его называют Бодхиями. Кришна, Рама, Васудева, Санкаршана, Иегова, такие же, Яхве. Вот у Аллаха 99 имен по качеству, правильно? У Бога миллионы имен. Бесконечно сказано в Писаниях, как волн в океане. Знаете, сколько в океане, столько у него имен. И произнося эти имена, человек становится счастливым и радостным. А если он потом понимает, что он является вечной живой душой, что нет никакой смерти, что мы являемся вечной живой душой в этой машине, которая называется телом, то жизнь становится счастливой и радостной. Но это большая такая серьезная вещь, это нужно лучше долго разговаривать или прочитать книги, которые здесь распространяют за пожертвования. И, конечно же, в этот самый момент все же распространители и ушли. В общем, они где-то тут были, только что и были, и сейчас только что ушли. Но они придут, а мы продолжим ходить. Потому что нам от этого хорошо, а вам от этого польза. И нам от этого польза и так хорошо, правильно? Скоро еще приедет Павловкара, все будет шоу.